Привет. Хотелось бы поговорить по поводу катафота на заднем бампере, который зимой зачастую отлетают. В общем, сейчас уже осень, я решил проверить катафоты на своем фьюжене. Ну и вот что я заметил, что у меня на одном и на другом катафоте сломано по одному креплению. Для начала я думал заклеить это все дело суперклеем и просто поставить назад. Но столкнулся с тем, что либо не до конца я очистил, либо, ну, в общем, суперклей не взял старый пластмасс. Хотя идея была довольно-таки неплохая. Либо потом какой-то стяжкой закрепить их изнутри, с той стороны. Либо же просто скрепкой, чтобы он не отлетал. Ну, в общем, можно, конечно, смело взять и приклеить на двусторонний скотч. Хотя этого делать не хочется. Ну или просверлить насквозь и прикрутить на, скажем так, винты, которые из нержавейки сделаны. Я решил пойти пока другим путем, более сложным. Я решил впаять вовнутрь, вклеить, вернее, по одному винту. Вот, чтобы быть наверняка уверенным в том, что я их нигде зимой не потеряю. Если это все нормально сработает, то ничего по весне мне не будет мешать сделать ту же самую процедуру с другой застежкой. Так я и сделал. Я немного надсверлил, накапал немножечко клея и на клей посадил из нержавейки винт. Вот. Сверху, естественно, обработал содой, солью. Вот, чтобы это все хорошо закрепилось. Проблема была в следующем. Мне нужно было, после того, как я это все сделаю, подобрать гайки, более-менее нормальные, хотя бы оцинкованные, для того, чтобы прикрутить с той стороны. Хотя, конечно, если бы просверлил насквозь, то было бы намного быстрее и проще все это делать. Ну, а так, немного излочившись, винты стали на свое место. Я их прикрутил назад к бамперу. И теперь будем ждать, как они поведут себя зимой. Если все будет нормально, то кто хочет, может воспользоваться этим советом. Либо просверлить его все-таки насквозь и прикрутить. Я не смог приклеить на двусторонний скотч, потому что, во-первых, не хотел. Во-вторых, из-за раптора, которым покрашен бампер.